Юля, мы имеем две, два совершенно разных матча, совершенно разные ход событий, два разных сценария. Какой вам дался труднее, вчерашний или сегодняшний? Ну, я думаю, вы сами это видели, что сегодня девочки, я смотрю, любят мне какие-то по нервы. И очень напряженные матч был, поэтому сегодня дали, далось э, сложнее. Да. Вы связываете это с удачным вчерашним результатом или есть какие-то другие? Еще раз. Может, это Следствие вчерашнего удачного результата, может быть, может быть где-то расслабились, где-то устали? А, нет, я думаю, дело в том, что вчера девочки сильно, сильно устали и да, да, ну, э, удалось это усталость на этой И плюс еще э, много было падений, жестко играли и э, главное без травм. Главное, чтобы было без травм, там немного Надю подтолкали, побили, но все равно победа наша. Юля. Скажите, пожалуйста, вы перед игрой, когда собираетесь, кричите «Полтава-баскет», но в перерыве я слышал, вы кричали что-то другое, короткое, «бой-бой», что-то похожее. Что это за клич? «Бой». Да, бой, ну Ну, борьбу, наоборот, да, была борьба сегодня. Ну, э, первая четверть очень хорошо началась здесь. 0, может быть, так да, где-то и расслабились девочки, но э, хорошо, что так. Да. Ну и кто сегодня у вас в уменном взаимодействии, как говорится? не могу выделить. Я расстроена матч, поэтому я не хочу никого выделять. И неудачный матч. Спасибо.